Хорошо. И я не знаю, как сделать девушку счастливой. Во всяком случае, в прошлом, когда у Соло были деньги, он покупал своей девушке вкусняшки. И я подумал, возможно, и тебе понравится. Поэтому я купил тебе клубнику, клубничные тортики, клубничные макароны. И продавец сказал, что ты должна быстренько съесть клубничный тортик. Если он потает, то будет уже невкусным. И может на будущее ты напишешь мне список, и я буду покупать по списку, ладно? Я хочу прямо сейчас. Тогда я принесу тебе. Что ты делаешь, Тоньян? Клубничка. Ем клубничку. Ты что, выпила? Смотри! Я выпила целую бутылку. Разве я не крутая? Кто тебе разрешил? Не болтай. Ответь на вопрос. Я правда твоя первая девушка? Да. Ханшанян! Ты мой. Мой. Тоньян, хватит хулиганить. Ханшанян, ты же не знаешь. Ты мне так нравишься. Знаешь, какой ты миленький. Как ты можешь быть таким миленьким? Поросёночек. Ты мне так нравишься, что я бы хотела быть рядом с тобой 24 часа в сутки. Ты мне нравишься, когда ты злой. Нравишься, когда серьезный. Короче, ты действительно мне нравишься. Нравишься. Ты мне очень нравишься. Хватит баловаться, Тоньян. Хватит уже баловаться. Тоньян. Тоньян. Ты мне правда-правда нравишься, Ханшанян. Такой милашка. Ты такой миленький.